А вот машина именинника. Обратите внимание, минимум 75 тысяч долларов или евро стоит. Добрый день. Уважаемый. Здравствуйте. Пан Василий Нижин. Здравствуйте. Радикальная партия Олега Ляшкова И пользуясь случаем, по поводу нашего дня рождения, дали вам подарок, наш календарь. Помогите холодильник. Возьмите, пожалуйста. И хочу вас спросить, как получается, что знаете, прошла революция, погибло сотни людей на Майдане. Сейчас погибают сотни людей на востоке. А мы так вот нормально кушаем, нормально питаемся, начаем день рождения за хорошие деньги. Как получается так? Знаешь, что система не поменялась. И при Януковиче была система, я понимаю, что эти люди работали. И сейчас радикальная партия Олега Ляшко. Я просто для в том числе и вам, в первую очередь. Как это происходит? Почему это происходит? Вы не могли бы Вы можете ответить на мой вопрос? Я не хотел бы ответить на ваш вопрос. Ну, вы понимаете, о чем я спрашиваю? Я понимаю. Почему уважаемые нами правоохранительные органы так себя ведут? Почему это получается? Скажите, вы не хотите отвечать? Здесь. Я понял, спасибо. Я, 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 нормальный человек. А, блядь, что, блядь, а понимаешь, что он нормальный человек? У меня поймите правильно. Нахуй он не Смотри, я, сейчас, сейчас я щас, пятерка это есть. Давай до завтрашнего дня. Я завтра пойду просто в полоград, мне даже деньги. Я, ж, блядь, просидел сегодня, блядь, прождал до самого вечера. Да вы просто сказали, я же не, не сказал, ну, блядь, что Нет, надо. ну, я... Давайте, я... Ну, нахуй он Брат, уже 500 баксов, кому-то что-то делает. Спасибо. Просто, просто принципиально. Во-первых, вроде бы им там тоже они люди не были, Ну, как бы, я бы сам никогда бы не брался. Так, ну да, можно как бы делать. Ну, просто похуй. Я работаю, я, грубо говоря, коммерсант, с другой стороны. Да, у меня как бы оно и на жизнь хватает. Особо. А они, у них мысли, ну, они по-другому просто мыслят. У них это есть одно дело. Завтра будет еще одно какое-то дело. Делать. А Кроме этого, у них нихуя нет. Вот и все дела. Я, могу... я просто уже переговорил, он говорит, давай так. Бля". А ты мне скажи, а вот с начальником следствия это, это как-то говар... оговаривается или нет? Да. Оговаривается, да? да? Или нет? Или это только, это только, только, только слова их, ну, вот, что они говорят? Да. Что... Да нет, не оговаривают. Потому ну, что... Как... Я не знаю, я... сколько они там, как они его распределяют, блядь, но оговаривают однозначно. Ну я не думаю, потому что я знаю, у нас там, там блядь, там ничего не, не осветится без этого, без, без начальника следствия. Блядь. Да нет, но ну, они не торгуют, ху знает, как бы. Саша, давай, вообще. давай скажи, что я завтра, но ну, я просто завтра с утра мотнусь мотну сюда, потому что действительно, мне в любом случае деньги надо искать. Ну, я это раз... вас... запрос сначала. Ты мне скажи, хорошо, если я завтра это все, они мне этот компьютер это все отдадут или нет? Да. Они его признают, мы уже решили, приняли. Просто они говорят, Саша, что ты, блядь, заебываешь, если, блядь, мы еще ничего не видели? Что мы, блядь? Мы, говорят, сейчас будем его допрашивать, уже мы сложили там какую-то, блядь, готовили. Что мы будем сейчас делать? Мы еще не знаем, ну, сами поймите правильно. Не Мало ли, вы сегодня говорите одно, заскажете другое. Не... И что они потом году? Тоже я вам нахуй. Ну так. Хорошо. Саш, давай тогда так. Ты скажешь, что где я где-то часик приду на допрос, а после мне с утра надо съехать. Я, я просто не без этого. Ну, не я, я, по... я поехал... На допрос. А, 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 до, этого а уже... до этого я встречусь ну, с тобой. Хорошо? Главное, чтобы Я с утра им занесу вот это. Хорошо. Вот. А в ну, просто... час занесу. И... Просто... Вы говорите, что если в час, то в час. Ну, смотри какая ситуация. Я, с утра, я с ними договорился, но я прождал человека, нет, нету денег. Я там машину оставил, вернулся сюда. Сейчас я, я, сейчас, я завтра в 9 часов туда поеду, так как только получу, я тебе еду. Я, я, я получил, я еду обратно. Ну, бля, так получилось. Они мне проебали мозги 100%. Я приехал да, блядь, человека нету, понимаешь? Я машину оставил, но врачу, беру туда буду. Туда и сюда. Такая, такая хуйня. Ладно, все, Саша, я тогда пошел. Спасибо, что ты приехал. Я, ну, ну вот такая. Я, я вынужден так сказать, потому что не вынужден. Ну, добро. Хорошо. Все, да. Я без. Я, я с открытым забралом без всех да. Я сразу все принесу. Да, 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 естественно. у меня тут пятерки есть. Ну не давай я все. Хорошо? Хорошо. Все, давай.